Маневри Союзна рішучість 2022. Який сценарій відпрацьовують Росія та Білорусь? Чи справді Путін надумав наступати з Білорусі? І навіщо Москва перекинула туди ракети та бомбардувальники? Невже Кремль готує ядерний удар по Європі та НАТО? Усе це ми спитали в аналітика Конфлікт Intelligence Тім Кирила Михайлова. А якщо б говорити про те, що зараз відбувається на території Білорусі, що це може означати для безпеки в Європі? Зараз там присходить вот вот учені, котрих нам говорили російські білоруські власті для яких перебросили сили з восточного військового округу РФ та Восток, И нам нужно смотреть, во-первых, на э, географию этого всего. То есть есть э, ранее заявленные полигоны, на которых э, это происходит там, тот же Брест, э, польские границы, другие. Есть э, при этом еще вот эта вот э, группировка, которые э, ну, до сих пор э, особо не распространялись официально э, э, российские и белорусские военные и там околовоенные источники. То есть это те силы, которые сейчас находятся к северу от Киева, и это несколько батальонов космических групп, и они, по легенде, там находятся, по легенде учений, потому что они отражают нападение злобной бандеровской Днепрови на несчастную республику Полесье, которая фигурирует как Беларусь в учениях Запада 2021 и вот в этих решениях 2022. И э, стоит смотреть даже скорее не то, чтобы на самоучение, но на то, что будет после них происходить. То есть, э, или они будут возвращаться там в места постоянной дислокации, как э, говорили недавно Архивасти, или они будут концентрироваться, создавать какую-то ударную группировку, которую с украинским обороны пока не видит, но в принципе ее там сейчас действительно нет. Но вопрос, что будет происходить после учения, которые заканчиваются 20 февраля, это очень серьезно стоит. Особенно если учитывать тот факт, что вот ранее, когда мы анализировали комментарии русских военнослужащих, самих военнослужащих в социальных сетях, говорилось, что их отправляют туда на 2, на 6, на 9 месяцев. Назывались самые разные цифры, но все они гораздо дольше тех, десятидневных учений, які должны пройти. То есть они могут, э, либо, там подготовці на каком то наступленню, либо задержаться там на совсем довго време, длительную головную боль и для України и для восточних э, членів НАТО. Дивіться, э, те, що э, взагалі Білорусь стала майданчиком. Там не тільки рубежі з Україною, там і рубежі з э, э, східним флангом НАТО, там Литва, там Польща. А Насколько это может означать подготовку до, если не большой войне, то там, я не знаю, провокации против членов? То, что мы наблюдаем, это если мы рассматриваем теорию такого глобального наступления на Украину, масштабной операции, то то, что мы наблюдаем там на западе Беларуси, то есть в том числе там С-400, какие-то истребители, то что. Э, ракеты, опять же, классы кинжал, которые заметили, воздух земля семья, которые заметили а, в Калининградской области. Все это говорит о том, а, как, например, считает наш коллега аналитик Роберт Ли, что вот все, что вот находится в пределах Беларуси, это скорее как определенный фактор сдерживания для самого НАТО. То есть они рассматривают, то есть российские там условно-штабисты, могут рассматривать возможность некого натовского контрудара, контур, там, флангового наступления в случае масштабной войны с Украиной. И эти силы могут находиться там, так сказать, для, для сдерживания самих сил НАТО. Но оставим вопрос, насколько это реалистично. Но в любом случае очевидно, что нет о какой-то там масштабной войне с все захватом всей Европы речи быть не может. По одной простой причине, что сейчас практически очень значительная часть боеспособных вообще попутных войск Российской Федерации сконцентрированы против Украины. То есть даже вот если взять те же страны Балтии, то есть представлявшие для них угрозу силы, так то 76-я воздушно-десантная дивизия, псковские десантники знаменитые часть. Значит, значительная часть гарнизона из Луги, Ленинградской области, где квартиру часть 6-й общевойсковой армии. Все они сейчас перебрасываются в, либо в Беларусь, либо на северо-восточную границу Украины. Таким образом, у России нет возможности вести там полномасштабную войну на два фронта, то есть против Украины и кого-то еще. Ну, то есть, за тому, что весь, вся увага сконцентрована на Украине, НАТО может расслабиться. Ну, им ничего не угрожает, но вот те силы, о которых говорилось, то есть вот эти вот С-400, дополнительные пусковые «Искандеров», э, те же ракеты «Кинжалу», все они э, сосредоточены, то есть именно вот на этом восточном фланге, что может являться каким-то определенным сдерживающим фактором для, для какой-то злобной натовской агрессии. Не знаю, насколько, насколько в нее верят в Кремле, но сейчас определенные приготовления против нее они сделали. Скажіть, будь ласка, я, наскільки я розумію, то цей договір, який вже два роки не працює, про малі та середні балістичні ракети, тактичну ядерну зброю, він так і не узгоджений і не підписаний остаточно. Які є шанси того, що Росія, наприклад, може на території Білорусі розмістити таку зброю проти нас? Ну, на самом деле, мы же не знаем, нет ли у России действительно ракет, которые уже нарушают этот договор. То есть возможности такие, конечно, есть, и, так, и это да, да, создаст как бы дополнительную угрозу НАТО, но а, другое дело, что у России есть ракеты не наземного базирования, которые тоже являются средней дальностью, вполне могут а, использоваться для создания такой угрозы. И, в принципе, даже... Те же искандеры, которые формально входят в а, рамки вот этого договора о средней, ракетах средней дальности, дальность поражения искандера это 500 километров, и это то, что их там наличие вот в центре Беларуси дополнительно к тому, который есть в Калининграде, они а, это само по себе ставят под угрозу ну, практически опять же, все столицы восточных членов НАТО и. То есть в случае какого-то полномасштабного конфликта, это, это как, могут выступать какими-то силами неядерного сдерживания. То есть, опять же, оставим за скобками вопрос, насколько реальна какая-то операция НАТО против Союзного государства, в которой э, Россия с Беларусью активно готовят уже вторые учения подряд, но тем не менее, вот, э, то, что, то, что то там уже есть, а то вполне может выступать сдерживающий фактор на случай такого сценария. Чем может это означать еще... Что... Россия про всякий случай до того, что НАТО может таки вступиться за Украину? Uh, да, в принципе, вот это вот uh, размещение сил вот, больше там в западной части Беларуси и так далее, и дополнительно еще в Калининградской области, также крейсерской ударной группировки в Средиземном море, которые там, писали наши коллеги, которые занимаются флотом. Вот, то есть все это может говорить о том, что действительно там Россия готовится к какому-то большому противостоянию, даже если она не собирается его инициировать. То есть понятно, что вероятность такого противостояния исчезающе мала, учитывая позицию стран НАТО, но как бы да, может вот это вот прочие телодвижения, не связанные непосредственно с Украиной, можно объяснить только там подготовку к подобному сценарию. Скажите, пожалуйста, можно трошки более детально? Вы, я знаю, точно досліджуєте, что Россия куда стягивает, в какой количестве, что сейчас на территории Беларуси есть, что может загрожать Европе и Украине? Ну, сейчас на территории Беларуси, помимо вот тех сил Восточного военного округа, которые были переброшены, есть... Достаточное количество десантов российских частей, а мы знаем, что во всех посоветских странах и в Украине, исключение десантники, это элита и более подготовленные войска. И причем в России они еще перевооружаются постоянно на какие-то более современные модели легкой десантной бронетехники. Там же мы наблюдали несколько колонн российских сил специальных операций, которые могут использоваться для саботажа или каких-то диверсионных э, действий. То есть э, или, э, Более того, это, например, вот эти вот... Вот эти которые сейчас уже, по примеру, в Сирии, где они побывали, взяли на вооружение пикапы, Тойота. Uh, это те российские силы, которые имеют непосредственный опыт участия в городских боях. То есть, если большая часть российской армии не участвовала в каких-то uh, не, непосредственно не участвовала в боях за населенные, пункты, именно так, чтобы дом задумался, начиная с, то есть, со времен Второй Чеченской войны, то российские силы специальных операций активно действовали в таком качестве в Сирии, то есть подавляя очаги сопротивления там, с помощью минометов, снайперской стрельбы и так далее. То есть активно используют беспилотники, и вот, они действительно могут представлять угрозу в случае масштабного наступления. А если говорить о каких-то действительно вот угрозах масштабной Европе, то в первую очередь, конечно, стоит выделить оперативно тактические ракетные комплексы «Искандар», о которых я уже говорил, которые сейчас находятся в Осиповичах. И вот эти комплексы, они действительно представляют угрозу практически всей Восточной Европе. Ну, не всей, но значительная части из их 500-километрового радиуса. Здесь нужно отметить, что это далеко не первые стандарты, которые появились ну, на этом в регионе, потому что в России и так сейчас есть порядка четырех бригад Искандера вокруг Украины, это кажется 12 пустов в каждой. Ну и еще примерно столько же, еще примерно состав одной бригады нагнали отовсюду, там начиная с Дальнего Востока и заканчивая э, там э, Уралом. То есть э, Россия немножко значительно усилила вот эти вот свои э, возможности дальнего поражения ракетного, которое и так она имеет преимущество над Украиной. Это одна из э, это один из элементов вообще состава э, в целом вооружении где россия имеет значительное преимущество над украиной это авиация и вот баллистические крылатые ракеты а сейчас вот появление там еще более усили... дополнительных эскандеров еще более усиливает эти возможности и ставит под угрозу ну а, вообще скординированность украинских войск в случае полномасштабного вторжения. сложно представлять чтобы там российское командование рассчитывало на белорусские войска как какой-то важный элемент своих планов. То есть, если мы можем увидеть там случае опять же, полномасштабного вторжения, какое-то участие либо вот этих вот десантников, либо белорусских внутренних войск из числа тех, которые подавляли протесты в 2020-2022 годах, то вряд ли какая-то основная масса белорусских войск будет задействована против Украины. Я считаю, мы считаем это достаточно маловероятным. Как бы Лукашенко не надувал щеки, но остается факт остается фактом, что вот, а, реально, боего, реально боеготовые части сейчас на территории Беларуси, то, что Российской Федерации. Но опять же стоит помнить, что эти силы могут присутствовать там не только для давления на Европу, но и для давления на Украину, как бы в том смысле, что ведь мы не рассматриваем там две крайности, либо отсутствие каких-то агрессивных действий, либо сразу полномасштабный там блицкрик для любого. Можно рассматривать варианты, при котором вот эти вот войска, они вступают как сдерживающий фактор, то есть они будут заставлять украинское командование держать определенные силы прикрытия и не позволять сконцентрировать все силы для отражения агрессии, например, на востоке, то есть на неоккупированной территории Донбасса, например.